Всем привет, народ! Сегодня мы э, под жесткие каточки против тимеров. Как обычно по классике, немного обсудим, как у нас прошли отборы. Отборы у нас были нелегкие. Ну, получилось, что сразу, как дали сеточку, оказалось на один раунд больше, к чему никто не был готов. Да. И там получается 7 раундов было. Это получается и новые мапы. Помню, Ball. Потом э Ring of Fire, и <laughs> одна мапа, вот, ее не помню. И как раз таки все начали эти мапы тренить. И оказалось, что у нас как раз таки ну, с этими мапами будет где-то, а мы готовились-то под другими мапами. В том раунде такие с ними, получается, тоже другие мапы. с этими мапами мы готовились без этих. Ты вроде два единственных соперника ну, из сильных команд. Которые были по верхней сетке. Такие, получается, мы обыграли со счетом 2-0. Ну, потные катки, конечно, вот в баунти максимально сложно было, mm -hmm. что-то придумывать. Возможно ли такое, что встреч в отборе жесткую команду сразу там в раундах 3-4, почему все готовят и на последний раунд? Конечно, возможно, только это получается с теми чекалами, которые, ну не знаю, под последними местами вот в рейтинге. А mm -hmm. даже если можешь показать, ведь в e спорте там есть рейтинг. Uh -huh. И команды вот в топ-8, они встречаются между собой, получается, в, ну, в последних двух раундах. Uh -huh. Поэтому они сразу, по сути, знают своих соперников заранее. А остальные челы, которые, я не знаю, ну, топ-1000, если такой топ, конечно, есть, то они могут спокойно встретить вот даже в первом раунде какой-то топ-тему. Ну даже нет, в первый нет, потому что в первом раунде топ тимом вот и топ-8 дает фригейн, угу. а вот в втором, в третьем могут спокойно их встретить. Короче, самые жесткие встречи уже под конец сетки, да? Да, получается, последние два раунда самые сложные. Такой момент хотел, ну, какие-то свои мысли есть, но хотел бы и твое мнение узнать. Как думаешь нам эти изменения, что на команд чуть-чуть больше пришло, на один раунд больше было. Нам это на руку пошло, что мы не готовились, как и все остальные. Или же наоборот, для нас это не очень сыграло, что нам бы лучше до эти 6, 5, 6 раунд сыграть без всяких седьмых. Ну, в моменте кажется, что лучше, потому что ну, наш тренер говорил, что это очень хороший мап для нас. И, по сути, мы отчасти были уже на так впереди остальных. Ну да. Тренер был готов, он понимал, в принципе, что пикать. Это еще получается и в нижней сетке побольше раундов из-за того, что в верхней. А в нижней нам в последнем раунде попались очень хорошие мапы. Ну, по крайней мере, для нас. Ну да. Под которыми мы были готовы. После того, как мы зарубились очень близко с Team QS, очень хорошие бои были. Баунти, Баунти, это же второй сет был, да? Или первый? Uh, Да-да-да. По-моему, первый что-то. хардрок был. Гемы. А, да-да. Окей. И дальше мы отправляемся уже в финальный раунд. И там у нас была зета. Получается, первая мапа была BB Field Gold. Ну, мы ее выиграли. На волоске, конечно, но, в принципе, победная мапа. Нечего говорить. Потом гемы. Это, если не ошибаюсь, гемфорд. Да. <laughs> Будто не пошло в моменте, если честно, потому что ну, могли сыграть лучше. Вот и даже я на Джанет на Миду мог намного лучше отыграть. Там вот в моменте например не слиться от шелочки. Там и... еще жестко подловили, да, это дабл лайн пошли и как бы мы а, предполагали, что да, такое да, может да. быть, но в моменте вы просто пошли вдвоем на лайне. Ну, и по да, а и... некоторым причинам мы это ну, не заметили. Так сказать. Да. Подробно не подсказывать. И получается 1-1. И последняя мапа была сплит под зоне. Но там даже не знаю, что сказать. Кажется, что ну, стороны, что и лучше будто был. Но даже не пошло. Я думаю, что от меня не очень решение там было пойти к вам помочь, потому что потом я застрял в стенках. Поэтому, если бы остался бы на своей территории, просто ее держать, возможно, бы это было бы 2-0 и прошли бы по верхней сетке. Но давай, ладно, не будем забегать дальше наперед про финал. Все, что не делать, все к лучшему, но обсудим нижнюю сетку, что там было. Мы в последнем раунде оказались. Да. Почему мы там оказались сразу в последнем? Потому что мы проиграли в седьмом раунде. Ну, тоже в последнем, только в верхней сетке. И в таком случае ты будешь в последнем раунде в ней uh -huh. А вот, допустим, кто в шестом проиграет, им раунду 3-4, там, да, что-то, минимум такой. Uh, если не ошибаюсь, или девятый, или десятый раунд. Понял. Ну, короче, играть. от двух и выше, да? Если еще раньше солю, uh, что да. там вообще можно весь день потом играть. Есть такое И там мы встречаем. Команду Humble. Получается, Ларс Филиппо и... Джейми. Джейми. Да, и Джейми. В начале года она считалась, ну, <natural> по стримам одна из лучших. По винрейту даже. Они всех обыгрывали, просто ну, не давали шанс некоторым командам. У них там мета, да, их жестко пошла, они его все за нее шарили. Первая у нас карта была горячая зона, да? А, да, вспомнил, там Ring of Fire был. И так получилось, что у нас full ну, контра просто была э, из-за колец, из-за полочки, ну и из-за пени. Да. Просто full пик, фул контра. И мы спокойно обыграли первый сет 2-0. Uh -huh. Ну и полетели во втором сайте, который был Backyard Ball, Brawl Ball, в котором было чуть посложнее, но из-за того, что у нас перцы очень хорошей дистанцию то мы смогли первую каточку ну, в ноль забрать, там, я, если не ошибаюсь, за минуту где-то, потом вторую проиграть, mm -hmm. ну и в третьей собраться на фокусе, не попасть в пустые ворота и потом mm -hmm. забить гол, который был решающим, ну и выиграть эту каточку со счетом 2-0, отдав только одну игру. Ну да, третье опасно было переходить, когда у тебя уже все шансы есть закрыть. В такой момент соперник может моральку словить и начать еще жестче в третьей игре. Трейхард плюс по пику всякое может быть там. Last пик с банами что-то не угадать и так далее. Или наоборот тебя просто подгадают под с банами. И насчет того, что мы заранее не обсуждали. Мы за эти слили, конечно, но сейчас можно сказать, что отчасти, может быть, даже в чем-то нам повезло, что мы им проиграли, потому что, Куб, расскажи, что там по мечтам финал, кто с кем встречается. <связывая> ну, там сетка... Не будем, конечно, никого занижать. Но вот для нас сетка максимально хорошая. Там, получается, есть возможность пройти финал. Конечно же, если хорошо потренироваться подготовиться, то можно спокойно, я думаю, дойти до финала, ну и уже на плюс моральке мораль, в финале выиграть. По нижней сетке там вообще такие жесткие вопросы будут. Там предикты даже особо непонятно, кого ставить. Кто там заберет, кто затащит. Ладно, народ. В целом все сказали, все обсудили, так что как-то так.